Всем огромный привет! Меня зовут Елена и добро пожаловать на мой канал. Сегодня хочу поделиться с вами рецептом классического заварного ванильного крема. Этот рецепт у меня самый ходовой, самый вкусный и самый подходящий для тортиков и простой в приготовлении. Подписывайтесь на канал и узнавайте еще больше вкусных домашних рецептов. Всем, кто уже подписан, огромное спасибо за поддержку. Все точные пропорции продуктов, как всегда, в описании под видео и на экране для вашего удобства. Для начала 1 литр молока переливаем в сотейник с толстым дном и отправляем на огонь. Доводим до горячего состояния, но не кипятим. Тем временем в глубокую миску отправляем 4 яйца и 300 грамм сахара. Все хорошо перемешиваем 1-2 минуты до однородного состояния. Затем добавляем 4 столовые ложки пшеничной муки. Муку обязательно просеиваем через мелкое сито. Венчиком аккуратно и хорошо все перемешиваем. Тщательно разбиваем все комочки, которые получаются. Затем добавляем 2 столовые ложки крахмала. Крахмал лучше брать кукурузный, но у меня сегодня картофельный, он тоже подойдет. Крахмал также просеиваем и венчиком все хорошо перемешиваем до однородного состояния. Масса должна получиться глянцевая и иметь однородную структуру, никаких комочков не должно быть. Тем временем молоко хорошо подогрелось. Тонкой струйкой и постоянно помешивая, вводим молоко в яично-мучную смесь. Делаем это для того, чтобы от горячего молока яйца не свернулись. Постепенно нагреваем массу горячим молоком. Затем все переливаем в кастрюлю с толстым дном или в казанок. Я привыкла такой крем готовить в своем старом казанке. К нему ничего не прилипает и не пригорает. Ставим крем на огонь меньше среднего. Обязательно следите за огнем и не делайте большой огонь. Крем нужно постоянно помешивать, чтобы он не пригорел и не закомковался. Времени уйдет на заваривание крема примерно 15-20 минут. Спустя минут 5-7 появятся вот такие вот комочки. Вы их почувствуете и увидите. Это характерные комочки для заварного крема. С этого момента тщательно работаем венчиком. Венчик лучше всего подходит для перемешивания заварного крема. Он очень хорошо разбивает все комочки. Итак, работаем венчиком. Хорошенько все перемешиваем и следим за тем, чтобы крем не пригорел. И разбиваем тщательно все комочки. Итак, как вы видите, крем уже густеет, это уже видно. Продолжаем мешать и завариваем крем до первых булек. Периодически я останавливаюсь и смотрю, не появились ли бульки. Вот у меня уже бульки начинают появляться. Еще раз хорошо перемешиваю крем интенсивно, останавливаюсь и смотрю. Итак, бульки у меня появились, на этом этапе я выключаю крем. Крахмал заварился, крем получится очень вкусный. Снимаю крем с огня и переливаю в глубокую тарелочку. Посмотрите, какой однородный, глянцевый и с красивой текстурой, очень аппетитный получается уже крем. В горячий крем сразу добавляем 100 грамм сливочного масла и примерно пол чайной ложки без горки ванилина. Если ванилина у вас нет, добавляйте 2-3 пакетика ванильного сахара. Только тогда заварной крем будет хорошо и вкусно пахнуть ванилином. И все хорошо перемешиваем до однородного состояния. Заварной классический крем готов. Посмотрите, какой он получается однородный, глянцевый и очень аппетитный. Запах просто не передать словами.
Ванилин очень сюда подходит. После остывания крем будет вот такой текстуры. Он станет более плотный, более густой и подойдет для любых других тортиков. Будет очень вкусно. Итак, надеюсь, рецепт вам понравился и пригодится. Я желаю вам удачи на кухне, крепкого здоровья и всего самого хорошего, мирного неба над головой.